Всем привет, меня зовут Алексей, это мой помощник Биткоин. На этом канале мы будем выкладывать видео о ремонте и обслуживании автомобилей. Приезжайте к нам в Нью-Йорк на обслуживание, приятного просмотра. Всем привет! Замена переднего подшипника ступицы. Снимаете колесо, ставите машину на 2 домкрата, потому что придется ступицу направо-налево поворачивать. Ключ на 21. Потом надо пару раз стукнуть молотком, тормозить. Готово. Следующее надо снять суппорт, чтобы снять тормозной диск. Тормозной диск может не пойти, его надо будет обстучать. Если вы будете его использовать повторно, не бейте по рабочей плоскости. Тормози. Отверточкой аккуратненько поддеваете и вытаскиваете его. Потом болт на 16. Сводите колодочку, чтобы суппорт снялся нормально. Снимается суппорт. Здесь 2 болта, 4 болта на 21. И нужен усилитель, они очень сильно затянуты. Расслабляется. У меня чувствуется, что я диски менял. Все, тормозной диск мы отстучали. Он просто снимется. Потом нужно в обязательном порядке взять ВД. Вам надо будет открутить датчик АБС. И, Макс, выше подними. Открутить изнутри 4 гайки, на которых держатся эти шпильки. Стоп. Откручиваете. Датчик АБС. Аккуратненько его поддеваете, очень аккуратненько. Зачем же вам покупать новый датчик АБС? Откручиваем. Дальше головкой на 19 откручиваем внутренний, головкой на 21 откручиваем внутренние болты. Они затянуты не с таким уже усилием, как болты. Суппорта, но какое-то усилие все равно приложить придется.
стопорное кольцо, оно стоит там внутри. Вот такими специальными инструментами. Все, снимаем. Нет, это на разжатие. Видите? Вот с таким специальным инструментом нажимаешь, и они тоже разжимаются. Оп, кольцо снялось. Теперь надо немножко подать саму ступицу на себя, ударив по шпильке. Постарайтесь не повредить резьбу. Все пошло. Там стоит еще одно кольцо. Тоже его постарайтесь не повредить. Все снимается достаточно легко. В этой машине пробег сейчас на сегодняшний момент 160 тысяч миль. Первые симптомы появились на 80. Появился какой-то гул, и никак не могли найти его причину реальную. И вот он проехал еще, как бы, получается, 80 тысяч эта машина проехала. Что с ним произошло? Здесь два подшипника. Один крутится вот здесь, а второй крутится вокруг вот этой плоскости. Значит, сейчас поврежден подшипник, который работает, крутит саму ступицу. Значит, как диагностировали? Вывесили оба моста в машине. Ну, включили полный привод. И тогда только этот шум отчетливо смогли определить. При прокрутке рукой не хватало скорости, чтобы услышать этот шум. И реально этот шум начинался где-то с 35 миль. То есть с руками вы это колесо до такой скорости не разгоните никогда. Сейчас видно, что он крутится с определенным усилием. Вот ступица с машиной, у которой пробег 300 тысяч. Она крутится без заеданий. Ну, это, скорее всего, какой-то заводской дефект. Но у этой ступицы плохо работал внутренний подшипник. Поэтому ее тоже как бы поменяли. По идее, это все можно перепрессовать. И внешние, и наружные подшипники. Но никто этим в Америке, понятное дело, заниматься не будет. Спасибо.